Добрый вечер. Девочки, сейчас давно уже не делали, может месяц, может даже больше. Расклад стучит, гремит на 4 королевы. Но надо сделать будет на 4 короля, потому что мужчины просят. Итак, 4 королевы. Выбирайте свою. Посмотрите, какие красавицы. Просто красавицы. Вот. Чуть-чуть блестит цей фонарик. Ну, ладно. Это дама кубков. Это огненная дама жезлов, овен, лев, стрелец. Это карта мечей, дама мечей, весы, близнецы, водолей. Кубки — это рыба, рак, скорпион. И дама пентаклей — это овен, лев, стрелец. Ну, вот так вот, чтобы блестит все равно. Ну, они же глянцевые, классные. Так, выбирайте свою даму, и мы посмотрим на месяц. Стучит, гремит, на пороге стоит, дверь откроет, дверь закроет, все дела покроет и сердце успокоит. Так, ну давайте начнем. Первая у нас дама кубков вышла. Ну, красавица. Белые волосы вообще. Так, рыба, рак, скорпион. Может, я хочу сказать, что масть меняется в зависимости от времени суток, так скажем. Вот, поэтому, если хотите, выбирайте именно четко свой сигнификатор. Вот, или выбирайте по картинке, какая нравится. Тоже. Итак, овен, лев, рыба, рак, скорпион. Дама кубков. Стучит. Ну, может быть, некая глупость, которую вы можете совершить. Детскость, инфантильность, вот такое вот что-то. Карта, здесь еще может быть некий страх. Страх что-то, не прям страх-страх, а, ну, какой-то перепух, что-то совершить не так. Гремит. Ну, глупость какую-то можете совершить. Пятерка мечей, пятерка жезлов, гремит. Ну, будете отстаивать свою позицию, какой-то конфликт, может быть, разгореться. Вот, на пороге стоит. Опять же, стремление куда-то. Либо, если дама молодая по возрасту, на пороге стоит некий офицер. То есть, может быть ревность, может быть какой-то скандальчик в плане объяснений, придется объясняться с неким рыцарем. Вот, это стоит на пороге. Поэтому будьте внимательны. Почему? Не совершайте вот этих глупостей, чтобы не пришлось отстаивать свою позицию и объясняться с неким рыцарем мечей. Дверь откроет. Дверь. Переживания сердечные дверь закроет. Ну, какая-то потеря, то есть будете в печали, будете в унынии, в ожидании чего-то. Все дела покроет. Ну, баланс будет достигнут, сердце успокоит. Некая тайна, может, заговор будете читать при луне. И сердце успокоит, мечты, где как ваша сладость. Ну, что я могу сказать? Не совершайте этих глупостей, чтобы потом не попасть в собственные заблуждения и в собственные мечты, которые вряд ли могут исполниться. Даже если этот баланс в разборках с неким рыцарем мечей будет достигнут. Потому что здесь могут быть слезы и какие-то сердечные переживания. Что за 3 проблемы? Это ревность, отстаивание своей позиции, это трудности принятия решения и король пентаклей. Но, может быть, это старший человек, который у некоторых может отыграться как работодатель, который поставит на место, не надо было ссориться. Это может быть ссора и на работе произойти. Но, скорее всего, это дела сердечные. Вот такой вот получился у меня прогноз на даму кубков.
Давайте хорошо перемешаем карты. Вообще мне не нравятся сказочные легенды славянские перечитала. Ну, не все, кое-какие. Так, следующая. Дама жезлов. Дама жезлов. Огненная стихия. Огненные волосы у нее. Бесподобная тут корона. Это Овен, Лев, Стрелец. Итак, стучит. Рыцарь Пентаклей, либо какая-то работа, ожидание каких-то дел. Ремит. Ух ты, какие дела денежные. Рыцарь Пентаклей, король Пентаклей. Но это может еще быть один и тот же человек. Ну, не может же быть два рыцаря Пентаклей. В этой колоде она волшебная, поэтому здесь две луны и два дьявола. А вот рыцари Пентаклей только, к сожалению, один. Ожидания чего-то, и эти ожидания, скорее всего, оправдаются. Так, на пороге стоит. Опять же какие-то разборки, какое-то стремление, может быть ревность, агрессивность, может быть быстрое перемещение. Дверь откроет. Дверь откроет, и тут пентакли, гусыня, девятка пентаклей. То есть дверь откроет получение удовлетворения. Скорее всего, может быть, вы ожидали какого-то результата, какой-то от дел, от работы, либо ожидали этого рыцаря. Ну и получите удовлетворение. Вся такая во всей красе. Вот, ну, дверь закроет. Башня, бежа. Ну, нечто разрушится. Может быть, скандал. Все дела покроет. Ну, я вам хочу сказать, дверь откроет. Разрушится то, что должно быть разрушено. Что уже стоит на очень хлипком фундаменте. И то, что сверху настроено, да, на этом хлипком фундаменте, ну, например, на глиняном, да, сверху строили мраморные стройматериалы, да, мраморный дом. Ну, не может этот хлипкий глиняный фундамент выдержать этот мрамор. Поэтому будет разрушено то до основания, что должно быть разрушено. Все дела покроет это перемещение, это, возможно, командировка, перемещение, ну, тем более тут у нас падало, да, перемещение быстрое, резкое, такое тоже возможно. Вот, и коммуникации, то есть прошлое закончилось, а будущее еще не наступило. Сердце успокоит. Ну, работа, дела, 7 пентаклей и опять ожидание. Все перекроет. Ожидание урожая. Рыцарь, паж пентаклей. Ой, паж мечей. Паж мечей. Все перекроет. Получается, все равно ну, какая-то конфликтность, она все-таки все перекроет. Либо, знаете, скандал, вот разрушение здесь, вот она агрессивность, она началась, но как бы не закончилась, приостановилась. Вот. Но потом точки над «и», знаете, придется все равно ставить. Ну, вот как-то так. Да завершить окончательно. Так, теперь следующая у нас королева мечей. Это весы-близнецы Водолей. Это дамы воздушной стихии. Вот такая вот расчетливая дама, тоже красавица, стоит в короне бесподобной. Вот. Так. Ну, давайте. Стучит. Что-то она вся в слезах. Царевна Несмеяна. Может быть, какие-то потери чего-то. Да, все пропало, все пропало. Хотя, вот видите, не все пропало. Здесь есть, конечно, что-то, да, осталось. Тем более, вот здесь как бы кубок отражения этого кубка. То есть все равно что-то осталось. Стучит, гремит. Ну, это могут быть слезы и расставания. Гремит. Ведлюдник, охлаждение, уход в себя, поиск какого-то решения. Придется все равно какой-то искать какой-то выход из ситуации, либо из ситуации, находить этот выход, заниматься поиском этого решения. Может быть, лишний раз молитвочку произнести. Стучит, гремит. Это карта отшельника, охлаждения. Может, спрятаться от всех захочется под одеяло, знаете.
как у нас женщины иногда. Ты спряталась от обстрелов. Куда? Под одеяло. Вот как-то, знаете, когда скрутишься в позе эмбриона, да, под одеяло, накроешься с головой, все-таки это ж воспоминание о том, что как в утробе матери, да, эмбриончик скрутился, животик в безопасности. Вот здесь может быть тоже такой момент. Стучит, гремит. На пороге стоит. Ну, может быть, некие магические действия захочется сделать, что-то подшаманить. Опять же, я сказала, молитвочку почитать. Может быть, обрядик какой-то захочется сделать. Вот. Ну, и здесь еще может отыграться мечты и фантазии. Самые разные варианты. Видите, вот кубки наполненные самые разные вариантами. Вот, может быть, для того, чтобы увидеть и понять это разнообразие, действительно нужно, ну, как открыться. Вот, немножко подумать и как вот сделать. Ну, немножко, может, придется побыть в одиночестве. Дверь закроет. Ой, опять эта карта жреца Иерофант. У меня она так. То есть это все-таки обрядовая некая часть. Помощь высших сил, помощь богов. Все дела покроет. Ну, удовлетворения не будет. Сердце разбитое, боль, сердечная боль. Что за 3 проблемы? Разные мечи. Это обман. Ну, может быть, человек переживает предательство, договоренности и труд. Может быть, это проблемы одного характера, то есть вы трудились, работали, вроде бы договоренность была, но она была не в вашу пользу. Из-за этого вы будете переживать. Может быть, разорвались эти договоренности, связанные с некими делами, вот, и получением материального вознаграждения. Вот, ну, вас кинули. Знаете, вот как-то так. Вот здесь тоже это может отыграться. Сердце успокоит. Ну, некий подарок. Все равно вот отношения, это могут быть и любовные, и партнерские. Встреча с подругой. И все перекроет. Все равно разочарование. Но говорю, какой-то период. Царевна Несмеяна. Началась 5 кубков, закончилась 4 кубков. Тут щука приносит вам кубок. Вот решение вашего вопроса, может, как подарок какой-то, вы его заметить не хотите. Так, ну и следующая у нас Дама Пентаклей. Оксана, красавица из фильма. Как вот в фильме в этом «Вечера на хуторе близ Диканьки». Старый, 60-х или 58-й или 61-й год. Вообще волшебный фильм. Вот и тут это мне Оксана. Такая вот. Ой. Карты тяжело тасуются. Они такие толстые, мощные. Так, стучит. Ну, как бы сказать, спячка, да? Некая стагнация, остановка. Если вы быстро что-то делали, или там чем-то занимались, то стучит вам передышка. Гремит. Карта силы. Карта силы. Карта движения некого. Это может быть вот эта передышка. И потом снова с новыми силами еще больше заниматься чем-то. Куда-то бежать, куда-то что-то делать. На пороге стоит. Дела, получение результата, но и ожидание результата. Может, вы хотите достичь большего результата. Для того, чтобы большего достичь, нужно, опять же, вот она, карта приложить усилия, еще больше приложить усилия. И для того, чтобы вот этот урожай весь был ваш, или созреть, или отстоять придется урожай.
в чем-либо, не только физический урожай. Может быть, действительно вы занимаетесь сбором урожая, тогда нужно, знаете, как вот до финиша приложить усилия, чтобы собрать этот урожай полностью. Дверь откроет. Труд, работа, дела, творчество. Дверь закроет. Ну, от чего-то придется отказаться. Все перекроет. Ну, стабильность. Стабильность. От чего-то придется отказаться, как добровольный уход, да? Но, тем не менее, у вас будет стабильность, радость. Вот видите. И если вопрос касался отношений, то любовных отношений, может быть, на основе взаимовыгодных, да, денежных каких-то дел. Ну, вы останетесь довольны. Может быть, здесь даже встреча друзей. Может, куда-то пойдете. Сердце успокоит. Девятка пентаклей. Ну, дама пентаклей, это она меркантильная. Она умеет деньги зарабатывать, умеет их откладывать, умеет прятать, умеет тырить. Вот, жадноватая может быть. Ну, то есть я и положительные, и негативные стороны вам скажу. Но тут вот одни пентакли. Здесь силу приложила 7 пентаклей, тройка пентаклей, девятка пентаклей. От чего-то придется отказаться, или вы сами откажетесь, сами там, может, кого-то уволите, и будете довольны. И результат еще будет круче. Девятка пентаклей. Все перекроет. Стремления, разговоры, вот что-то такое, какое-то движение. Вот. Но, тем не менее, своей позицию отстаивать вы будете. Все равно конфликтность. За что-то вы будете переживать, но все перекроет. Видите, я 2 карты доложила, даже не одну, а 2. Стремления. Куда стремления? Что-то кому-то доказать. Или чего-то все-таки добиться. Ну, во всяком случае, я думаю, что в финансах вы добьетесь то, чего вы хотите. Вот такой вот получился у меня расклад на месяц для 4 королев. Стучит, гремит, на пороге стоит.